В общем, начинаю заниматься вторым стаканом. Вырезал уже все, сейчас буду чистить. Это все будет залатано, по красоте сделано. Порожек буду переваривать сейчас. Видали тут, как делали перекупы. Приварили, короче, так, на отъебись. Закидали шпаклей, нормально. Видали, даже не срезали кромку вот эту. В принципе, вот так вот порог отваливается. Ну и вот тоже шпакля, трещина.